Знову вітаю всіх тих, хто до нас приєднався, і всіх тих, хто був з нами. Нагадую, що номери нашої студії це двадцять два сорок вісім Мобільний на який ви можете писати смски. Це нуль дев'яносто п'ять сімнадцять В нашій студії вже з'явився наступний гість. Це Сашко Бірьозка, з яким ми поговоримо про казки, але не про дитячі казки, а про казки для дорослих. Сашко. Я тебе вітаю. Доброго дня. Я хочу запитати в тебе як автора, який пише в цьому жанрі, що означає казки для дорослих? Ну, дуже важко відповісти на це питання. Скоріше всього, це звичайні оповідання, але в них, як і в казках, виводиться якась мораль. Але більше вони орієнтовані на дорослих. Бо більше стосуються дорослих тем. Говорити з автором, не знаючи його творчості, дуже важко. Я нагадаю ще раз нашим глядачам, що номери нашої студії це 224802, мобільний 095 17 33 895. тобі Сашко я пропоную прочитати вже один із своїх творів. Одну з казок угу. для дорослих. Тож я тебе прошу. Я зачитаю свою улюблену казку, яка називається Аптека номер 5 Давай, мы слухаем. Осенний ливень приближался к началу, рабочий день к концу, а моя простуда и сонное лицо затерялось где-то посередине. Что-то плохо я сплю последнее время. Может запастись снотворными и таблетками от кашля? О, а вот и аптека. То, что мне нужно. Странно, никогда не видел здесь аптеки. В этом квартале остались одни нежилые здания, не очень-то проходное место. Да и похоже она скорее на средневековую избу, чем на аптеку. Ай, ладно, чем дизайнеры и черт не шутят. Я открыл дверь и увидел, что внутри тоже мало что напоминает аптеку. Куда подевались все привычные витрины с памперсами? Да и витрин нет. Только маленький деревянный прилавок, за которым копошилась низенькая девушка лет 20, в белом халате и очках. Каштановые волосы закручены в две большие завитушки на голове. Эти две, две большие улитки смахивали на антенны. «Чего желаете?» – поразительно глядя мне в глаза, спросила девушка. «Я — неуверенно отвечал я. «Сплю последнее время очень плохо. Хотел спросить, у вас снотворное или успокоительное? У нас широкий ассортимент. Есть усыпитель совести, уверенность в себе, высокая самооценка. Что?» — перебил я. «Что вы несете? У вас здравый смысл есть вообще?» «Нет, к сожалению. Наши фабрики перестали выпускать здравый смысл. Последние выборы показали, что он не пользуется спросом. Вы так не пугайтесь. У нас необычная аптека. Все желаемые качества и жизненные блага вы можете получить у нас в таблетированной и инъекционной формах. Что? Даже повышение по работе можно получить? Да, конечно, у нас есть одно средство. Называется карьерный рост. Только они выпускаются исключительно в форме ректальных свечей. А почему так? Ну, знаете, карьера это тот еще геморрой. Кстати, не хотите попробовать наше новое средство? Полиглотол. Одна таблетка под язык, и вы моментально осваиваете иностранный язык. Девушка протянула мне одну таблетку на пробу. Вот, возьмите со вкусом Германии. Я положил таблетку под язык. Ну, что-то я ничего не чувствую. даст дас едас медикамент нечто функционирует. Тьфу ты. Я выплюнул таблетку. И правда работает. Убедившись в эффективности препаратов, мой интерес разогрелся не на шутку. А уверенность в себе у вас есть? Да, конечно. Девушка достала упаковку с надписью ⁇ Уверенность в себе ⁇ Она достала аннотацию и начала читать. Итак, состав ⁇ высокая самооценка 2 мг, вера в свои силы 2,5 мг, безразличное отношение к реакции окружающих 3 мг, принимать 3 раза в день за час до еды. При передозировке, если рис стать самовлюбленным, мол, э, я понял, я понял, дальше не продолжайте. Ух ты, возьму три упаковки. А для любви у вас что-нибудь есть? «Только получили», – с улыбкой ответила девушка. «Новинка. Препарат Купидонин. Действующее вещество Купидонина Святого Лентоу». «Дайте мне инструкцию, я сам почитаю». Внимательно изучив ее, я сказал, «А чего здесь так много побочных эффектов? Вот, например, нарушение цветового восприятия». «Ну что, вы не понимаете, весь мир окрашивается в розовые тона». «А, понял. А это вот паразитарное заболевание кишечника. А это бабочки в животе». А что значит прогрессирующая умственная отсталость? А вы разве не слышали, что от любви голову теряют? Хм, призадумался я. Что-то многовато по бочке. А при передозировке что мне делать? В таких случаях наши пациенты покупают это. Девушка достала маленький пузырек. Но это же этиловый спирт. Да, не самое эффективное средство, но пользуется спросом. Хит-продаж нейтрализирует действие всех наших препаратов любви, уверенности в себе, карьерного роста и других наших средств. Наши пациенты бывают иногда очень странные. Сами покупают препараты, которые калечат им жизнь. Наибольшим спросом пользуются анти-антидепрессанты. Они вгоняют человека в депрессию. А не проще было их назвать депрессантами? Зачем такое длинное название? Да, вы правы, но при таком названии упадут продажи. Интересно, а счастье есть у вас? Ой, знаете, есть у нас парочка упаковок, но у них срок годности истек спросом большим не пользуется, так как у человека выработалась устойчивость к счастью. Человек принял средство, через неделю оно уже не действует. Мы не успеваем придумать новую формулу счастья, как человеку снова хочется чего-то большего, и наш препарат перестает быть актуальным. Вы можете дома приготовить самостоятельно. Основной ингредиент – это, конечно же, любовь. Но чтобы она не угасала, принимайте два раза в день по ампуле уважения вместе с любимым человеком внутривенно. Также вместе принимайте синхронизатор взглядов и ценностей два раза после еды. Ректальные свечи карьерный рост можете выбросить. Ощущения не из приятных. А вот сиропчик от кашля, который называется «Работа в удовольствии, можете принимать всякий раз, когда работа и начальник стали вам в горле комом. С остальными мелочами, я думаю, вы разберетесь. И будет вам счастье. Сашка, я тебе благодарю. И у меня первое вопрос сразу возникает, если это улюбленная каска? то чи не связана какая-то тематика с твоей работой? Так, я працюю медичним представником фармацевтичної компанії, тому щоденно відвідую аптеки. А взагалі, те, що ти пишеш, воно якось має зв'язок з тим, що відбувається з тобою у житті в реальному? Я думаю, більшість, більшість того, що написано, так. Тоді ще одне таке питання. Чи ти пишеш тільки отакі казки прозові, чи ще є вірші, можливо, поезія. Звичайно, починав з поезії, а потім якось вона не знаходила відгук в слухачах, і лише казки допомогли цього досягти. Тобто, казки знаходять відгук так, у слухачів. Так. Я їх почав писати лише кілька місяців тому і вже привернув ними до себе значно більше, більше уваги, ніж віршами. Тобто, в тебе сьогодні один з перших виступів з казками. — Ну, На телебаченні так. Де ти ще їх читав? На радіо та в літературній кав'ярні Літера, яка проходить щомісяця в обласній бібліотеці для юнацтва. Я нагадую нашим глядачам, що свої питання нашому гостю, каскарю, ви можете ставити, подзвонивши на номер 224802. Або написавши смс на номер 095 17 33 895. Сашко, слухай, якщо ти почав писати казки не так давно, але ти кажеш, що вони вже є успішними, які відгуки були в твоїх слухачів? Бо я так розумію, якщо ти їх читав загалу, то загал якось реагував? Ну завжди чув, поки читав казку, завжди чув сміх у залі. Потім. Оплески, і після цього майже кожен до мене підходив, і людині хотілося поговорити зі мною про мої казки, спитати щось, що мене надихнуло, і тому подібне. Ти сьогодні до нас прийшов з однією казкою? Ні, в мене ще є три, три? ще дві. Ну, давай тоді наступну, якщо вона невелика. Так, я найкоротшу прочитаю свою. Пломба. Было 8 утра, я вынужден был остаться дома, так как ждал работника водоканала, который должен запломбировать мне водопровод после замены счетчика. Он не заставил себя долго ждать. Открыв дверь, я увидел низкого роско роста старичка, за очками которого скрывался весьма умудренный опытом взгляд. «На пломбировку вызывали?» «Да, пройдемте», — я отвел старичка к счетчику. Не промолвив и слова, старичок установил помбу на водопровод и заполнил все сопутствующие документы. После этой недолгой кропотливой работы он обратился ко мне. А теперь покажите мне свои зубы. Что, простите, зубы покажите? Я специалист по всем помбам, как на счетчиках, так и на зубах. Ничего не подозревая, я продемонстрировал свою челюсть. Зубами все нормально, уверен меня, старичок. А вот ваши глаза и бардак в квартире подсказывает мне, что у вас уже длительное время помбирован мечтопровод. Мечтопровод? Да, в нашей стране это распространено. Особенно часто помбы на мечты устанавливаются дополнительно при выдаче школьного аттестата или университетского диплома. Позволите, я распомбирую и осмотрю ваш мечтопровод. Старичок достал из своей сумки трубу с проводками, которые он подсоединил к моей голове. Так. Комбу я снял. Но что-то ваши мечты дальше не льются. Похоже, у вас засор. Дайте-ка я посмотрю. Батеньки, да у вас тут женщина забилась. А, не обращайте внимания. Это моя старая любовь. Она уже больше трех лет там. Она тут весь мечтопровод перекрыла. За ней уже образовался целый поток из других женщин. А ваша любовь не дает им пройти. Позволите я прочищу? А, может, не надо. Я, знаете ли, привык уже. Мало ли, что там дальше польется не прочистим, не узнаем. Извините, батенька, но я работаю всегда качественно, поэтому засор ваш я удалю. Вижу, у вас тут видеокамеры имеются, музыкальные инструменты, кулисы в вашем-то мечтопроводе. Актером или музыкантом хотели стать? Да, хотел, в детстве. Но это непрактично. Непрактично жизнь свою тратить на всякую ерунду. У вас тут не один засор. Кредиты и счета перекрыли все ваши детские мечты. Придется и их удалить. «О, вижу еще какие-то карты, Пизанскую башню, какие-то горы. Путешествовать, что ли, хотели?» «Да, когда-то раньше хотел». «Ничего, разберемся. Мне вот интересно, почему вам помбу-то поставили? За неуплату, наверное? Сейчас позвоню руководству, узнаю». Старик достал старенький Nokia и через секунду уже с кем-то говорил. А «Алло, здравствуйте, Сергей Николаевич. Тут у молодого человека на Белинского 49 мечтопровод запомбирован. Скажите, пожалуйста, по какой причине?» Еще минуту старик молчал и слушал собеседника по телефону, после чего произнес... Ага, спасибо, Сергей Николаевич. Положил трубку и обратился ко мне. У вас не уплата, молодой человек. Уже 60 кубометров натекло, а ни одного действия на реализацию хотя бы одной мечты не сделано. И что же мне делать? Как что? Действовать? Сейчас мечты потекут и бегом идите реализовывать их, а то опять запломбируем. А моя работа закончена. Вам, кстати, счетчик на мечты ставить? Пожалуй, нет. Я, знаете ли, тот еще мечтатель. Со счетчиком дорого выйдет. Оставьте так. Буду платить по среднему тарифу. Я от Сашко слухаю, слухаю твої казки, і в мене до тебе питання. Ти ніколи не хотів стати психологом? Я за освітою психолога. <свісно> Бачиш, як я цього не знала, але це дуже відчувається по твоїй творчості. Ти, коли був у моєї колеги на радіо, угу. вона мені розповідала, що окрім того, що ти пишеш, і вірші, і прозу, в тебе є власний гурт. Так, ну гурт, це гучно сказано, це поки що дует. Називається Адуван Кенобі. І нас лише поки двоє. Я та гітарист. І в нас є декілька записів в соціальних мережах, вони вже викладені. От, я думаю, що далі також будемо над цим працювати. Слухай, ну назва інтригує: Адуван кенобі. Це як, якось пов'язано з тобою і з оряними війнами, чи як? Так. Як саме? Колись мене називали ще в студентські роки одуванчиком за пишної шевелюри. От. І е колись ми приїхали з, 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 з гітаристом е в Голупристань, там нам запропонували виступити на проєкті Твоя країна. Е і е нас питали, яка ж вас назва? Ми не знаємо, як сказати. Я кажу, ну хай буде Одуван. Гітарист додав кінобі. І так. Вот так таки, зародилась Вот такая така ирония бывает в нашем жизни. До речи, в у нас есть вопрос до тебя от нашего телеглядача. Тоже я зачитаю смс. -ку. Я вот тоже пишу сказки и стихи. Пишу уже пять лет. А вы сколько лет пишете? Сказки ск сказки пишу вот с этой осени, сентября. А стихи наверное еще начал писать с класса так 8 -го. Ну уже лет так 10 наверное. Пішу. А нагороди в тебе якісь є? Е, ні, не ти, Чи ти не береш участь у конкурсі? Зазвичай дуже рідко. Чому Один раз був, брав участь у літературному конкурсі Антракт, по реакції глядачів я зрозумів, що я сподобався, але журі здалося, що в моїх віршах недостатньо трагедії. Слухай, як, як за їхніми словами, в ну... мистецтві обов'язково має бути трагедія. Ну, можливо, у, твоє... у твого мистецтва буде щасливий кінець. Так. Я тобі дякую, що сьогодні завітав до нашої студії. Дякую за те, що читав нам свої казки. А нашим глядачам я нагадую, що сьогодні з нами був Сашко Бірьозка. Який прочитав нам справжні казки для дорослих? А ви обов'язково залишайте з нами? Бо одразу після невеликої музичної паузи у нашій у нашій студії з'явиться Херсонський гурт Гореть неспящих». Тож залишайте з нами.